Не болел, не страдал, Господи, помоги, что польза была. Дунь сюда духом. Также сюда дунь. По эту сторону. Раскрой, не бойся. Пуни чистый, Коран не чистый, пили, чтобы на удачу была. Дунь сюда духом. Вот выслушай, молодой, вот кроме вот эти 50 рублей, кроме вот эти 200-300 рублей, на другом месте ощущи деньгами, свои или чужие? Эти деньги? Да. Ну, свои последние. Вот дуньте на них духом, дуньте. Еще раз, третий раз, и для последнего раза. Когда же я тебе думал, que eu mă culcar cu cojea. Что-то у вас сидим, да, дунь для последнего. Раскрой так на твои деньги, что ты оттуда положила. Раскрой вот так, соедини, не бойся. Не бойся вот так, свои 200-300 рублей, соедини, не бойся. Заворачивается карт, заворачивается его пиле, чтобы хорошо было. Дунь сюда, дунь, вот так. Пусть не чистый, дух и не чистая, если дунь на свои 500 рублей, дунь. Вот это тратить можно, вот это тратить не надо. 200. Все, давай, забирай бабки и все. Сейчас я верну, не бойся, сынок, что ты меня так Сейчас 500 рублей вытащишь, Ваня. Ваня, короче, под гипнозом, все. Вань, забирай бабки свои, пока последние. Еще раз. И третий раз. Кар, выходи, вот пили, заходи, чтобы на удачу была. Вот эти, ладно, 100 рублей тратить можно? Вот так. И снимай, сынок. Бояться не надо. Я вот просто хочу это, сохранишь. фокус Потом понять. на блин. интернет меня кинешь. Да, Давай. да, денег Вот заработаю. Вот так, не бойся. Соедини вот так. Вместе вот так. Не бойся. Сохрани. Уже пятихат доставит, ебать. Вот так. 500 рублей. Ваня, забирай бабки уже, Верну блядь. обратно, не бойся, не чистый. Коран Потом не Ваня чистый. скажет, что я Раз вот виноват. так, чтоб я перекрестила. Ну все, ладно. Так надо. Забирай бабки, блядь. Раскрой. Деньги верните, Нет, всё, все. всё. Раскрой, так, ребята, иди Сука. сюда. Ну Ложь вот, ты. держи. Ну, Уже открыто. дверь открой. Хорошо, дунь сюда. Повезется в любви, повезется в семейных делах, твои 500 рублей на временно сгорят. По нечистому духу, Я нечистому понял, все силу. сгорели. А у тебя там бумажки сейчас будут, Вань. Сюда. Там денег не будет, там будут бумажки. Пусть вылетает нечистому духу, нечистому силу. Удача тебе будет хорошая. Всё, а страдать развела болеть тебя, не короче, будешь, Вань. а первый почет не Ну будешь. ты лох. На интернет обязательно кинешь, Ну ты все лох. хорошо будет. Удачи вам. Да. Ваня, бля, я же говорю, бабки забирай, хули ты мозг ебешь, блядь. Сколько забрала-то? Нихуя.